С острова Бали мы переместились на остров Лабуан-Баджо. Вот так он выглядит, это вот табличечка, название. Остров, название которого мне не говорит ни о чем. И до этого не говорила, и сейчас не говорит, но тут рядом находится остров Комодо. Конечно, после Бали здесь настоящий островной рай. Минимум автомобилей, минимум туристов, ритм островной деревни и, конечно, дорогие яхты, к которым мы и направляемся. Но перед тем, как двигаться дальше, нам нужно сделать небольшую остановочку в местном магазине. Высадились мы возле порта. Запашок тут такой себе. Значит, тут тети делают сладости такие. Вкуснярики какие-то. Сейчас мы идем в магаз, нам надо чуть-чуть скупиться в дорогу, потому что дальше мы просто этого сделать не сможем физически, поэтому покупаем мы все самое нужное сейчас. Магазин здоровенный, тут такой можно всякие заморозки, всякое такое вот там, йогурты. Вот что. Прям охлажденная водка. Виски местного разлива, пивас. Самый популярный пивас в Индонезии это Бинтанг, вот этот. Закупочка у нас проходит удачненько. Собственно, несколько блоков Бинтанга, пивасика, кола. Все, что нужно для путешествия. Пока я немного отошел, можно сказать, мы отправляемся в тур на яхте. Вот мы находимся возле порта. В магаз мы зашли, потому что нам нужно перед отправлением закупиться, потому что там, естественно, нигде не купишь на воде, в океане. Мы отправляемся в тур по островам на яхте. Сейчас мы закончим наши покупки и отправимся в порт. Ну, итак, мы приехали в порт. Здесь вон всякие лодки, катера стоят, но это пока не наша. Сейчас нам надо будет, я не знаю, куда мы идем, короче, где-то мы дойдем до лодки и там на нее будем садиться. Вот мы проходим на территорию порта, выглядит красиво, конечно, такая штуковина он стоит. Ух, шпиль. Такой вот порт. Возле порта вон деревня есть. Водичка хлюпает. Класс, красота. Фонари прикольные везде сделаны в виде каких-то деревьев. Таких изогнутых. Красивенько так. Выдвинулись. Страшно это до усрачки, потому что лодка бляха-муха. Это пипец, короче. Вон нос лодки. Чё, лодка перегружена. Да нормально, лодка идет. Это пока весело. Но может быть и не весело. Мы можем сейчас поплавать, как говно в ополонке. О, блин, как идет хорошо. Ух, мне б такую сейчас. Лодка шатается и довольно стрёмно. У меня прямо аж жим-жим такой. Вот это наша лодка. Шхуна наша. На корабль вообще-то. Наш корабль. И дом на 3 дня. Welcome on board. В таком корыце мы сюда добрались. Hello. Thank you. Встречают нам. Можно сразу... Полотенчики дают. Ой, обед, слушай. Ой, уже начинают катать. Так, класс. Вот так выглядит комната. Блин, она с кондеем. Классно. Такая одна двухместная кровать. Вторая тоже она, походу, двухместная, двухэтажная. Прикольно. Тут такая вот дверка, все видно. С этой стороны она закрывается. А ну, можно выйти? Да, можно. Вау, блин, тут еще свой балкон есть. Охренеть, слушай, как круто. Есть свой балкончик. С него я, наверное, буду рыбачить.
Здесь чуть дальше еще тоже вот маленькая комнатушечка такая, двухспалочка наверху и односпалочка внизу. Ой, прикольно. И здесь такая классная. Слушай, какая прикольная комната, каюта. Прям шикардосовая. Палуба, есть серф. Вау! Прям шикардосина такая. Класс. Вот это да. Круть. Есть наверху вон еще площадка. Вау. Так. И вон плывет вторая часть нашей команды. Дедушка, папуля, поэтому мы тебя поздравляем с предстоящим днем рождения. Да. Happy birthday to you. Должно было начаться 29-го, но кое-кто любит брать проекты. Подарок на день рождения вручили, теперь настала пора его распаковывать. Первая точка на карте нашего морского путешествия – это остров Келор. Путь к нему занимает около получаса, и на этом этапе уже можно вкушать красоту местных ландшафтов, пейзажей, проплывающих мимо лодок и катеров. Пока мы наблюдали местные красоты, незаметно мы причалили к первому острову. Причапали мы на первый остров. Выглядит это все красивенно. Подплывают разные яхты, белые, разноцветные. Там вон пирс какой-то. Сейчас мы пойдем хайкить на вот эту вершину. Вот таким образом доставляют на лодочке нашей на остров. Так, мы пали уже на остров. Как остров называется? Келор. Келор Айленд. Здесь вот продают всякие такие фигуры. Ящер прикольный, комод. Блин, красивый. Всякие побрякушки, цацки. Типа жемчуг. Ага. Перла. Отдыхают типы, которые обслуживают. О, нас снимают. Кафешки. Всякое разное. Футболки с комодами. Комоды. Класс. Начинаем на наш подъем. 800 ступеней вверх. Пошли вперед. Подъем вот такой здесь. Ну, обычная трекинговая тропа. Ничего такого спешл нету, кроме вида сбоку, который открывается на красивый лазурный пляж. Кучу яхт. Ну и солнце, которое палит. Мы идем навстречу к нему. При подъеме на гору открывается такой прекрасный вид на попы восходящих. Ну так, не из простых задачек. Вон тетя идет уже, весь макияж поплыл. Норм. Нелегок путь восходящего на гору сию. Поднялись мы на самый верх. Тут солнце печет невероятно сильно. Вид, конечно, очень красивый открывается. Вот такая здесь красотень. Блин, как оно красиво. А те, кто не могут подняться, ну либо быстро туда-сюда сходили, вот там внизу плавают Baby Shark. Можно их увидеть, в маске поплавать. Там тоже такая красотень открывается. Просто, блин, вы посмотрите, какая вода красивая. Горы эти. Прямо вообще красотулечка. Ой, там вообще тоже вон красота. Там кораблики выплывают, заплывают в лагуны. Блин, как оно все красиво выглядит. А вот так это выглядит на спуске. Не менее экстравагантно и завораживающе. Люди ползут, боясь улететь. Как говорится, чем выше джип, тем дальше за трактором идти, да? Залезть можно, а вот слезть вот так внизу
Мужик сидит, выколупывает статуэтки. Все вручную, ручная работа. A few moments later. Мы закончили купаться возле острова Манджерит. Мы здесь неплохо посноркнули. Есть коралловый риф. Некоторые из нас даже им повезло увидеть черепаху. Вот. Но доказательств этому нет. Да, доказательств этому нету, есть только слова и размеры, которые не вмещаются в кадр. Вот, но черепаху люди видели. Здесь вот, конечно, вид открывается шикарнейший. Такой закат, корабли. Все это выглядит просто мега эпично. Релакс неимоверный. Красотень. Острова вокруг. Плаваешь вот это между островов. Тут всякие вот эта вот прикольная лодка плывет. Я даже не знаю, как они ее смастерили. Это как вот мы плавали за дельфинами, охотились. В смысле, смотрели на них, не охотились. Вот такой вот, как лодка-паук. Сейчас все потихонечку начинают двигаться на какую-то точку, откуда открывается прекрасный вид на остров. И там можно наблюдать красивенный закат. Поэтому мы сейчас поплывем туда. А если быть точным, мы выдвинулись в сторону острова Колонг. И наблюдать мы там будем не только красивенный закат, но и поистине удивительное природное явление, когда десятки тысяч летучих лисиц отправляются на ночную охоту. Короче, сейчас мы это будем пытаться заснять. Красота этого места, она просто неописуемая. Ну, я не знаю, будет оно на видео, я подкрашу, конечно, но... Здесь сейчас вот закат, уже солнце село. Вот там это все желтое. Потом оно переходит такое в персиковое, оранжевое. Дальше вверх фиолетовое. На видео оно пока у меня выглядит синим все, но в жизни это неописуемо красиво. Просто вот фантастика. Сюда все приплыли яхты, которые с нами плыли. Вот, и все сейчас будут встречать летучих мышей. Как только горизонт отыграл всеми возможными красками, с наступлением сумерок начинается магическое шоу. На небе появляются первые летучие лисицы. Недалеко от острова в мангровых лесах обитают тысячи летучих лис. Днем они в них отсыпаются, а на ночь они летят на остров, где за ночь они съедают тонны фруктов. Зрелище поистине уникальное и завораживающее. И чем темнее становится небо, тем больше в небе летучих лисиц. С последними лучами садящегося солнца мы отправились к острову Падар, возле побережья которого мы, собственно, и заночуем. Но спать легли мы не рано, ведь всю ночь у нас была праздничная тусовка. Танцы, пляски и караоке. О завтрашнем дне этой ночью никто не думал. Мы успели поспать всего 2 часа. И вот мы проплываем на нашей маленькой лодочке мимо спящих кораблей. Мозг еще не включился, а тело на полную протестует и хочет спать. Но вот мы высаживаемся уже на большую землю. Короткий инструктаж о наличии змей, крыс и скорпионов на острове, получасовая пробежка на вершину острова, и перед нами открывается прекрасный вид на бухту возле острова Падар, где, собственно, мы и ночевали. А на горизонте появились первые лучики восходящего солнца. Это именно то, зачем мы сюда взбирались. Место встречать рассвет шикарное. Но есть маленький нюансик. Это количество людей, которые собрались на вершине этого холма. Движняк тут, конечно, на горе конкретный. Но с другой стороны, вид, конечно, потрясающий. Дубль 2. Да. Где мы? Где мы? Что мы? Как? Дар.
Утром мы встретили на горе или на острове Падар. Взбирались мы на него с 4 утра, вот для того, чтобы встретить рассвет. Мы уже встретили первые лучи, но и сейчас собираемся уже отсюда сваливать, потому что людей здесь собралось туево туча. Что на каждом камушке люди. Внизу около 200 кораблей. На горе сейчас где-то человек 500-600, если не больше. Подъем сюда такой тоже не из простых. Ну, вроде как просто, но не очень. Пошли. А вот уходить отсюда совсем не хочется. Вылезшее из-за горизонта солнышко залило золотым цветом все окружающие холмы. И это поистине шикарное зрелище. Мы здесь очутились в шоколадный сезон, а это означает, что вся трава на холмах сухая. Поэтому все острова виднеют в золотых оттенках. А в сезон дождей здесь все зеленое. Дочапали мы до низа. Сейчас мы будем садиться на лодку до нашего корабля. Дальше отправимся на розовый пляж. Людей внизу просто до хренища уже. Все уже ждут свои лодочки. Вид потрясающий. Ёб твою дивизию, но убивающий. Для того, чтобы насладиться следующей локацией, но без такого количества людей, мы бегом прыгаем в лодку и мчим на корабль. Наш маршрут пролегает между сказочно красивых холмов острова Падар, а направляемся мы к сказочному Пинк-Бич. Дорога туда не из простых, ведь всю дорогу кораблям то и дело приходится проплывать сквозь мощные течения, и порой становится довольно стрёмно, как бы здесь не утонуть. Течения здесь сильные и часто встречаются водовороты, а еще здесь можно поймать больших барракуд и тунцов. Но наш капитан молодец, и спустя минут 40 мы очутились на Пинк-Бич. Пляж прикольный, этот Пинк-Бич. Песок здесь такого розового оттенка с красными такими вкраплениями. Это все за счет кораллов красных. Там на точке, где переодеваешься, оставляешь вещи. Там я чуть позже сниму, покажу, они есть. Ну вот они, хотя тоже вот остатки красных кораллов. Пляж усеян кучей кораллов, камушков всяких. Лучше сюда одевать кораллки, потому что будет не очень приятно ходить. Я вот забыл кораллки. Ну ничего, в принципе, можно и без них. Пляж красивый. Пляж красивый ровно вот так вот. И вот там дальше мусорка, все засрато, не очень красиво. Но пейзаж обалденнейший. Вот эти горы вокруг шикарные. Сейчас опять же повторюсь, выходной день. Кораблей куча, люди все на выходных щемятся посмотреть местные красоты. Здесь и индонезийцы, и все иностранцы. В общем, красиво, но людей многовато. Тоже, когда сюда привозят, делаю фото на дроны. Я свой красавчик расфигачил, но что поделаешь. В общем, на дроны снимают, красиво. Тут пробежечки, всякое такое вот. Полежать на песочке очень красиво получается. А вот и сам коралл розовый. Вот такой вот. В форме сердечка или слона я нашел. Красивый. Вот они разбиваются. Сюда их волнами выбрасывает. И такого вот цвета получается пляж. Вон краб бегает. Мелкий. Шик и убежал. Дошел до точки, где все переодевают. Ну, это вещи оставляют, переодеваются. Вот эти кораллы. Тут их насобирали, такую кучу огромную. В общем, весь песок состоит из таких кораллов, ракушек. Класс, красиво. Уже народ начинает стекаться еще больше. Надо идти купаться. Метров 20 от берега плотно покрыты коралловым рифом, и делать там особо нечего, разве что поцарапать пузо. Но с ластами или морским дроном открывается совершенно другая картина. За рифом много рыбы и также красивых кораллов. Отдельно стоит упомянуть тех, кому пляж не такой розовый, как на картинке. Такое впечатление, что про существование фоторедакторов вы вообще не слышали. Ну да ладно, место нам понравилось, двигаемся дальше. Следующая наша точка — остров с самыми большими ящерицами в мире.
Остров Комодо. Ставим палец вверх и смотрим следующую серию.